Так, краткий видеообзор моего самодельного инкубатора бродера. Значит, сделан из обычного холодильника, из морозильной камеры. Сделал сам инкубатор, соответственно, в который закладываются яйца в лотках. Они не переворачиваются тупым концом вверх. Стоят ванночки с водой, нагревательные элементы в виде ламп. Вот, вентилятор через лампы дует на воду. Соответственно, здесь поддерживается определенная температура, влажность ничем не поддерживается. Просто держится такая, какая есть. Температура контролируется двумя датчиками. Первый датчик был куплен китайский Реобас, но показывает 36,3. Был произведен замер термометром, и оказалось, что он врет на целый градус. Это меня не устроило, но его оставил, так как здесь кнопочками регулируется скорость вращения вентиляторов. Соответственно, я могу поставить скорость больше-меньше в самом инкубаторе и скорость больше-меньше на вытяжку из всего этого комплекса, который я покажу позже, этот вентилятор. Вот этот более точный терморегулятор, который у меня держит 37,5. Вот. Соответственно, если вдруг водичка прольется, здесь уже холодильником все предусмотрено, будет вытекать вот в это отверстие, что очень удобно, и там капать сзади холодильника. В холодильнике ничего не остается. Присутствует блок питания, который запитывает все вентиляторы. Вот, и 220 вольт, который запитывает терморегулятор и лампочки в самом инкубаторе. От блока питания питаются не только вентиляторы, но и другие лампы автомобильные, обычные, которые вот в таком брудере находятся. Соответственно, после того, как цыплята вылупятся, я их пересаживаю на этаж ниже, в брудер. Вот, а здесь у нас малыши бегают, карандаши. Вот они носятся. Бодренькие, здоровые. В брудере ввинчиваются сюда вверх вон автомобильные лампочки. Сейчас она немножко выкручена. И вторая ставится. Солнышко у них тут. И тепло. Здесь в брудере температура тоже никак не поддерживается. Хватает того, что холодильник закрыт, и тепло, которое с инкубатора, принудительно опускается вниз. Вот. Здесь у них есть отверстие для вентиляции, чтобы был свежий воздух. Соответственно, зона свежего воздуха, зона тепла. Вот. Они тут распределяются как хотят. Стелится подстилочка. Цыплята появятся только через 2 недельки. Вот. Как они только немножко подрастают, то есть на 5-й и на 17-й день приблизительно, я потихонечку опускаю на этаж ниже. Соответственно, у них там становится больше места, выше они могут вытягиваться, пытаться взлететь. Вот. И устанавливается, вот эта доска убирается, ставится сетка. Сетка с ячейкой 10 на 10 миллиметров, по которой они привыкают ходить. Вон они сидят. Сидят, все какают, все выдвигается.
Смотри, какие здоровые. Вот, соответственно, чем они взрослее, сеточка ниже опускается. И в итоге опускается на вот это место. Вот. Внизу уже с холодильника есть такой поддон, в который они какают, он легко чистится. Вот так вот. Производитель холодильников все предусмотрели. Этот поддон был под вот этой штукой, и в него все стекало. Ну, теперь стекает сюда. Вот, соответственно, внизу отсеки, которые могут как-то использоваться, и вытяжная вентиляция. Соответственно, сюда вытягивается при необходимости вся ненужная фигня вместе с углекислым газом, с вонью, которая, возможно, тут будет или не будет. Все вытягивается туда. Вот, соответственно, тут же говно скапливается, холодильник закрыт, и туда все это на выхлоп идет. Соответственно, приточная вентиляция, вытяжная вентиляция. Все понятно. Ну вот как-то так.